Постановляю, нагородити орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеню. Підполковника Скульського Олександра Олексійовича посмертно. Нагородити орденом Богдана Хмельницького 3 ступеню. Капітана Шулякова Сергія Вікторича посмертно. Нагородити орденем за мужність третього ступеню. Сержанта Пушанка Артура Олександровича посмертно. Нагородити орденом за мужність третього ступеню. Солдата Стриженка Артема Олеговича посмертно. Президент Украины Петро Порошенко. Ну что, гордость распирает, конечно, и не, жалко, что нет его знают. Сегодня я получила награду, я ее очень долго ждала. Это будет память моим детям о том, как уславный был у них отец. Он был настоящий офицер, настоящий муж, отец. Нам его очень не хватает, особенно детям. У меня трое деток. Сын все время спрашивает, где папа. Я найду папу, звонит ему. Маленький? Да, три годика. Младшей дочке. Три месяца было недавно. Я думаю, она слышит сейчас. Мы его помним и будем всегда любить.